Мы уже около 15 лет производим кондитерские изделия в широком ассортименте, около 60 видов. Моя бывшая специальность это э, военный летчик, но когда я уволился с вооруженных сил, появилась возможность поехать в Италию. В Италии я увидел, что делается и выпекается очень красивая, хорошая продукция, которая, в принципе, меня навлекло на то, чтобы я занялся вот этим направлением. Предприятие у нас небольшое, но все-таки мы выполняем свои обязанности и стараемся, чтобы наша продукция дошла до каждого покупателя и ее попробовали. Мальчики, добрый день. добрый день. Леша занимается складом, Толя его помощник. Здесь девчата собирают продукцию. Инна. Инна, добрый день. Ина, Аня, Артем. Наша продукция пользуется спросом. Мы с удовольствием ее делаем. вот сейчас именно на данный момент идет слойка. Булочка слойка. Покажи, Юра, как она. Вот это слойка. Так потрошки робим у солодости для наших громадян. 24 я встретил, как и все украинцы, с непониманием, потому что никто не думал и не гадал, что может такое произойти. Все были в растерянности и не понимали, что делать. 24 лютого я вранці їхала на роботу і вже чула вибухи. Все одно я сама для себе вирішила, що я буду працювати. Буквально на наступне я вже отримав інформацію про те, що громаді потрібно випікати хліб. для громади випікати хліб. Я постарався обідить сотрудникам, щоб вони остались на робочих містах. выполняли свои обязанности. Это печи, на которых мы выпекали хлеб. Мы пользовались двумя печами. Добрый день. Леша, печник. Смотри. А когда не было света, мы пользовались палетными печами. То есть не просто выпекать кондитерку, а выпекать хлеб для, по первой необходимости для ТРО и для военных Спасибо громаде и руководству сельской рады помогли нам. Было вовремя поставлено нам сырье, это мука, маргарин, для того, чтобы мы могли выпекать хлеб, дрожжи. Мы чувствовали, да, что мы этим помогаем людям. Без хлеба ну, никак нельзя было прожить. Это у нас второй цех. Здесь мы выпекаем кексы и здесь мы выпекали хлеб. Девчата работают Аня Іра. Ми з директором виїжджали в саме село Святопетрівське і роздавали і продавали наші кондитерські вироби, теж сказати. Стояла під цими вибухами, і було, було звичайно страшно. Так, да, зразу було страшно. Потім вже якось втягнулися. Ну так пекли, і все. Виходили, замішували, випікали. Ми випікали і по 500, і по 600 буханок, і по 800 в день. Ми розуміли, що. необходимость наших вооруженных сил, они требовались именно в хлебе, требовались в питании. Мы в этом сыграли, я считаю, одну из ролей, которые, в принципе, мы помогли нашей громаде достойно отстоять нашу Киевщину. Все пережили и дальше переживаем. Все возвратились на работу, Сейчас весь коллектив на месте и будем дальше продолжать работать. Вижу в них именно поддержку и силу движения моего предприятия. Мне очень приятно с ними работать. У меня есть сильные люди, которые могут не только работать в цехе, но могут и защищать свою Родину.